Леха, Кузьмин Олег говорит, парня, говорит, ты, наверное, очень сильно расстроил. Ну ты ему скажи, что все нормально, что все решенный вопрос, да? Да. Дело было не в бобине. Дело было в свечах и зажигание настроили. И все заработало. Так что, ютубер Олег, не расстраивайся, все нормально, все нормально. Все идет своим чередом. Крутим, вертим и тебе шлем привет.